Всех приветствую! Вы на канале «Потянул в деревню все с нуля». Меня зовут Наталья. Сегодня 1 января. Всех с наступившим Новым годом! Всем благ, здоровья, всего самого хорошего. Мне он, елка моя смешная, вчера бегом-бегом наряжала. Вот сейчас поедем кататься. Вчера хорошо отметили Новый год. Встретили, салют пускали. Ничего не стало снимать. Темно уже было. Вот. Сейчас поедем кататься. Семка ждет, он уже покатушек уже весь устрадался. Забуксовали немножко. Да, я видео. Забуксовали, говорю, немножко. В снег врыхлый, врюхались. Ай, вылазила, упала. Семка счастливый, довольный, мы приехали. Это вот наше озеро. Все застыло. Ай, счастливый собакин. У него был такой вид изумленный, когда я упала. Типа, мам, ты чего валяешься? Нас тащила с дороги, да? С дороги стащила. Вот такая прогулка 1 числа. Че? А? Давай. Не упасть бы. Все, иду, да? Сейчас подожди, доскребусь. Опять забуксовали, хотели туда в поле поехать. Забуксовали, вон еле выехали. Снег тут рыхлый, несмотря на то, что морозы были у нас. Сколько Игорь говорил? 47 было в деревне? 47, да, в деревне было. Ну, а здесь, наверное, вообще весь 50 в полях-то. Вот, несмотря на это. Ну, снежок, может, сыплет, что свежий. Сейчас маленько потеплало. Не утрамбовался снег. Вот такие просторы здесь. Мы летом с вами гуляли. Нифига вам мордочка бороздит. Семка, ты чего делаешь? Ай, дурачок. Счастью нет предела. Плюх. Ох, веселье. Помнишь, как мы палочку прятали ему в снег? Он ее искал. Ой, палочку прятали, закапывали, он ее искал. В снегу роет, роет, найдет. Счастливый такой. Ой, почистится хоть. Ой! Чистенький. Ай, хорошо. Ай, красота. Ай, хорошо. Ой. Чё там, Сэмочка? Чё там? Там мышка. Мышка там. Мышка там. Ты дурачок. Вот чтоб до земли докопали. Ку-ку, Сэмочка. Ку-ку. Одна попа торчит. Вот веселье-то ребенка, а. Ищи, ищи, ищи.
Ищи, давай. Давай ищи. Иди сюда, иди сюда. Иди здесь. А ты руку достань ему, ага. Давай, сжимай. Покажи Сема, руку, смотри. Ему. Сем, смотри. Замануху рукой устраивает. Руку ищет. Кто там? Ищи. Ищи, ищи, ищи. Ищи. Где? Где ищи? Где? Где ищи? Где там ищи? Ой, хорошо-то как. Воздух чистый, снег белый. Пасмурно сегодня только что вот. Все небо затянуто тучами. Опять сейчас минус 30 обещают по ночам. Зима прям взяла в обороты нас. Пасмурно сегодня, да? Снежок пошел. Ну, снежок сыплет весь день. Сегодня? Ничего себе. Кого ты там ищешь, зайчик? Мышка? Там мышка-нарушка? Ага. Но. Пыхтит, пыхтит. Ох. Но. Вчера салюта запускали, он так перепугался. Весь вечер он под диваном просидел. Боится этих выстрелов до смерти. Давай, давай, давай. Опять не забуксуешь. О, давай, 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 давай. Все, опять забуксовал. Че, Семка, страшно? Решил покорить гору. Обалдеть. Ой, ой, сейчас упаду. Да не мучай ты его! Вытаскивай. Он зарюхался ему в пол колеса. Дым коромыслом. Поехали обратно? Обратно поедем? Сегодня морозненько, сейчас минус 19, наверное. На улицу вышла маленько погулять с лопатой. Андрей у меня, он там хулиганил. У нас здесь вот клумбы, ходят мне по клумбе. Все тут разгреб, мало того, что ветер раздул. Мы туда золу скидываем, там в этом году углярку будем ставить со шпал. Поэтому туда золу скидываем. Он сейчас маленько закидала там. Мало того, что ветер выдувает, так еще и ходит мне там по этим, по лилиям, по моим. Сейчас стою, смотрю, вон там у меня этот виноград. Что-то все там пораздуло. Сейчас, наверное, проскребусь туда с лопатой. Закидаю его, что-то мне не нравится он. Пойду лопату возьму. Все сдуло там. Семка счастливый, довольный. Сегодня хоть гуляет. Вчера петарды кидали. Вон он сидит. Счастливый, довольный Шабакин. Жмурится. Вчера набегал, наскакался. Ездили вчера, катались на снегоходах. У друзей брали снегоход. На нашем болотоходе тоже ездили. Ой, вот это взяла. Елка моя смешная.
бегом-бегом наряжала. Вообще хохотушная. Ладно, бог с ним, пускай стоит. Пойдемте посмотрим, что там. Елочки. Снежок скрипит. Прям красота. Ой, сейчас, наверное, на паузу поставлю. Что-то раздуло все. Снег сейчас закидывать буду. У меня же тут виноградик мой. Фух, запыхалась, пока шла. Сейчас маленько закидаю. У нас минус 47 было. Сейчас опять морозы обещает. Так что сейчас нашла себе работу. Маленько поработаю, да в дом пойду. Мультики смотреть. Ну вот, закидала горку. Сейчас стою, вспоминаю, где-то же у меня здесь еще чеснок посажен, по-моему, здесь. Мне сегодня даже сон приснился, что у меня весь огород выдуло ветром. Вот. Закидала, слава богу. Снежок беленький, в городе такого нет снега. Ой, красота, какая здесь красота, господи. Ладненько, всем пока-пока. Спасибо, что смотрите. Забегайте.